Сумска известно. Что? А? Оля, Сумская, говорю. Подруга Кто моя. Это? Подруга моя. А -а -а. Привет ей. Обязательно передам. А вы откуда? Из Москвы. Из Москвы. Да. Это прям как, у, была Чех... была. как у Чехова, помните, три сестры. В Москву! <связать> так, работать, работать и работать! На Тверскую. Ага. Угу. А вы давно в Москву переехали? Мы всю жизнь здесь. Серьезно, а что вдвоем живете? Мы в гостях. М -м. Девочки, путайтесь в показаниях. Надо было заранее определиться. Что врать? <связать> Я не вру. Вы не врете? Нет. Как раньше называлась улица Тверская? Вот этого я не знаю. У -у. Всю жизнь в Москве прожил, да? Нет, но мне просто не нужна эта информация. Да понятно, понятно, но это все москвичи знают. И молодые, и постарше, и взрослые. Но нужно на патриках у тети поспрашивать. Обязательно, обязательно. Нет. Скажите, вы обе девушки или там парень сидит? Парень. Ну, просто мне его не видно, он почему-то прячется. Наверное, не хочет военкомат ко мне. Тебе сколько лет? 19. Ну, годится. Почему в армии не служил? У меня военный билет. Это прекрасно. А ты офицер? И, и нет. А что у тебя в военном билете написано? Это давай. Так это прекрасно. А военно-учетная специальность какая? Смотри, я уже беру формулярчик. Sorry. Пойдешь служить добровольно? Нет. Сейчас он подписанный. Да, он подписанный. Заполняем. Послезавтра на госуслугах появится моя повесточка. Я живу в городе героя Белгороде. Зовут меня подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Я заместитель Белгородского городского военкома, начальник юридического отдела Белгородского военкомата. Повестки, врученные через социальные сети, вручаются, считаются врученными законно. И не надо нажимать кнопочку. Не надо. Не надо нажимать кнопочку. Привет! Привет! Да, жрак, мое любимое блюдо московской интеллигенции. Бандерштадт, это бомба! <гум> От те бабушка і рабендранат тагор. <гум> <гум> Друзі, а якщо ви вважаєте, що недооцінений, то поширюйте. Нехай люди, люди підписуються. Ну це ж важливо. Нам буде легше збирати для нашого війська допомогу. Поширюйте наші Е-е-е. Пропонуйте своїм друзям підписуватись. Ну це ж важливо. Ну насправді це дуже полегшує е, збір допомоги для війська. Дуже полегшує. Чим нас більше буде, тим більше в нас буде можливості, і тим легше для кожного з нас буде якусь копійчину кинути на підтримку війська. А я щиро вважаю, що в нас є тільки один шлях: або ми у війську, або ми для війська. І все ніяк інакше. Не праворуч, не леворуч. Тому пошире, будь ласка. Будут больше подписчиков, буду больше приходить на стримы. И не будем надоотиненными. Добрый вечер. Что с тобой? С Новым годом с Новым годом. Дед а Мороз ко мне я не пришел. Понимаю. Дед Мороз пьет. А Снегурочка как? Отработала за него? А, Снегур... а Снегурочку мы не поделили. Легкий телесный Дед Мороз нанес тебе, да? Ну да, посох тяжелый. Понятно. Ты заявление уже написал? Нет, вы что? У нас... Мы не такие. ну что вы. Так как это не, Мы такие. не такие. У нас нарушения закона должны фиксироваться. Ты в общежитии, что ли, живешь? Нет, почему дома? А что у тебя одеяло на окне висит? Закрыл, чтобы соседи не видели. А штору не пробовал повесить? Ну, у меня ремонтная квартира идет, как-то жалко шторы портить. А, а Деда Мороза не жалко пускать с посохом, да? Нет, я был в гостях. Не к себе, да? Да. Понял. Ну, Снегурочка хоть жива, выдержала вас двоих? Нет, нет, она только меня выдержала. Что, Деда Мороза убил? Нет, он спать лег. Точно? Нет, ну, всего честно. На полчаса он спать точно лег. И ты справился? Я потом к носу, и он проснулся. И ты за полчаса со снегурочкой справился, да? Естественно. Ну, понимаю. 29 минут уговаривал, минуту штаны, полминуты штаны снимал, ну и полминуты упражнений, да? Нет, 25 минут. Mm. А за 5 минут справился. Это у вас какая-то странная девочка, снегурочка, быстро уговариваемая. Да, она социально. Как это говорил, ах, какой человек. Да. Как он там говорил? Социально. С низкой социальной ответственностью. Вот. Да, да, да. Вот, почти так. То есть она платная была, да? Нет, своя. Своя. А ты в армии служил? Нет, не довелось. Выбирай. Либо Дед Мороза по статье, и мы его берем из зоны, либо ты на контракт. Нет, ну, как бы, как я не хотел туда, к вам, в армию, все равно не дают мне туда попасть. Да ничего страшного, вас зоны всех берут. А не на зоне. Так это, я же говорю, легкие телесные уже есть, изнасилование, снегурочки уже есть. Мы имеем полный букет криминальных деяний, деяний. А, деяний. А вы кто? Вы, вы кем работаете? Давай сначала о тебе. Я представлюсь обязательно. Мне, мне, мне кажется, вы военком какой-то. Заместитель, ты не сильно ошибся. Я заместитель а -а -а. Белгородского городского военкома. Зовут меня... Белгородского? Белгородского, да. А, Белгородского. А ты как его слышал? Нет, я вообще в Саратов. Это не страшно. Любой военкомат может любого гражданина нашей великой, необъятной, могучей страны призвать в непобедимую, легендарную... В боях, познавшую радость и бред. Ой, побед. Эх, было бы хорошо, конечно. Ну так давай, давай. Нет, через зону не хочу. Ну Нет, можешь я не сюда. через зону. Просто для нас да, выгонять да, через я зону. Так, я, я так прихожу, мне говорят, до свидания. Так да, я, я возьму. Точно. Сколько тебе лет? Мне 26 шесть. Ну, так че, что ж до свидания? Вполне, вполне с 18 бился. Это не страшно. У нас сейчас Нет. реально мобилизационно-ресурсные резиновые. У нас зоны уже почти пустые. Зэки заканчиваются. А дальше знаешь, как будем призывать? Как? Массовые повестки рассылать. И кто не является, занимать места в зонах будут. А уже из зон будем забирать не по желанию и без выплат первоначальных. Тут... Лучше самому прийти и 3 200 получить. 3 миллиона 200 тысяч за подписание контракта. У нас таких цифр нет. Ну, в, Белго... в Белгороде есть. У нас самые крупные выплаты в России. Ну, сейчас уже Самара где-то рекорды. Нет, у нас 3 Постоян... миллиона 200 тысяч выплачивает Белгород. Ну вот я, см... я постоянно везде смотрю, постоянно цены меняются. Токи, меняется, да. меняется, потому что, я же говорю, МОБ-ресурс не резиновый. Пока государство С... может выплачивать, надо приезжать ко мне, подписывать контракт и идти покуп Я смотрю, что я не, не знаю. невысокого роста, такой небольшой, да? Да. Это но хорошо. Зато в... Это хорошо. Крепкий. но Ну, так зато в тебя легче, о, труднее будет попасть. Конечно, я знаю. Ну. Я же, когда, когда шел в военкомат, я просил, говорю, меня либо в ГРУ. Да нет, ну, ты, либо в... ты, в... ты в... тут не, не, не разгоняйся. Морфлот в Украине не нужен. Какой Украине? Ну, мы же с Украиной воюем. А, а я уже думал то, что вы говорите, Украине не нужен. В Украине морфлот не нужен. На войне в Украине морфлот не нужен. Mm. Конечно. Ну, Разведка, разведку хотел Первая у меня была разведка Не, ну если бы у тебя была военно-учетная специальность Соответствующая э, Подготовка какая-то, то да А так для начала в пехоте надо послужить Землю потоптать Землю потоптать надо Землю топтать придется по-любому Ну а как иначе? В любом, в любом виде войск Придется землю потоптать Так что, друг мой Я смотрю, черты вообще положительные с негорочками справляешься, значит, ориентация у тебя правильная. Ориентация правильная. Формулярчик беру, заполняем. И после завтра у тебя... Формулярчик на... беру, говорю, сейчас я найду подписанный только. И на госуслугах после завтра, у нас сегодня четверг. Нет, в понедельник. На... Я на госуслугах не сижу. Ну, придется зарегистрироваться. Нет, у меня зарегистрировано, я войти не могу. Ну, там есть восстановление пароля. Ну, что ты выдумываешь? Знаю, я знаю, что это такое. Ну. У меня создали новый пароль. Ну ладно, ты новый, все равно, и... мы сейчас все заполним, и ты будешь знать, куда ехать. Я тебе все расскажу. Ручка есть? А я знаю, куда ехать. Ручка есть с листиком? Я, я знаю, куда мне ехать, есть рядом, да. Бери, бери. Давайте. Вы мне скажете. Ну конечно, я тебе скажу адрес, телефон, как меня зовут, звание, кого искать. Нет, вы мне лучше бы сказали, что вы в Саратове связались, чтобы меня взяли. Да нет, извини, конечно, братец, тогда ты не получишь 3200, это там. А да, у меня да. что, у меня что же, у меня что же отчетность? Что же я буду повышать, так сказать, производительность труда саратовским коллегам, если у меня свои? Я к вам поеду. Чего я не доедешь? Мы, мы, компенсируем дорогу. Ты при, привозишь билетик, проездной документ предъявляешь мне, и мы компенсируем тебя я понял вас. Я вас понял. Ну, в чем проблема? Тем более, в Саратове Своих земляков я сам обеспечу. Так тебя ж не берут твои земляки. Ну, не хотят, не хотят, но возьмут. Ну что ж, братец, тогда хотят, будем, будем руководство, тогда будем руководствоваться не, э, так сказать, рекрутингом и нормами рекрутинга, а нормами указа президента. Россиюшки о частичной мобилизации от 22 сентября 2022 года. Ничего страшного, я добьюсь, чтобы меня взяли в нашем военкомате, в моем. Даже понимаю, что это не имеет никакого значения. К чему? Ну, потому что, во-первых, для тебя выгоднее из нашего уйти, а во-вторых, любой представитель любого российского военкомата может имеет право вручать повестки. Я вот не могу найти только подписанную генералом Шухевичем повестку. Это мой начальник непосредственно. Блин. Не надо, вы мне подскажите, а ЧВК Вагнер к вам вообще, да, уже сейчас никак не относится? Да он к нам и не относился никогда. Этого, Это была вся всегда... дача. Он никогда к нам не относился. Но сейчас, после всей ситуации, как-то их компания к вам никак не стала, к, как вы, Министерство обороны? Почти, стала, почти да? все служивые из этой компании перешли в Министерство обороны, господину Белоусову Андрею Времовичу. Ну и мы с Романом Иосифовичем здесь потихоньку оформляем вашего брата. На это самое. Братом, надо. Ну, это самое. Ну, мобилизовано Ну или контрактника. Так что, давай данные. Я свои данные не даю, неизвестным людям. Я представил. Подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Белгородский городской Нет, военкомат. Ну, так зайдешь, потом почитаешь. Вы лучше обратитесь в городской военкомат в Таратской области. Какой? Скажите, Какой вы... военкомат? А, заводской военкомат. Ну, сейчас я запишу, подожди-ка, подожди-ка. Саратовская область. Ага, подожди, я листик возьму. Заводской военкомат. Да. Военкомат. Саратовская область. Да, пускай еще раз поездочку а. мне пришли. Это город Саратов, да? Да, город Саратов. А, кто там начальник, не знаешь? Нет. Не знаешь? Плохо. Нет. Очень плохо. Так, чтобы повесточку тебе прислали, я им говорить не буду. А как мне тебя им обозначить, кого искать? А, просто напишите улица Карьерная, 2 в квартира 90. Карьерная. Да. И 2 в угу. квартира 90. Квартира. А зовут? Да. А, они поймут. Ну, телефон-то хоть оставь. Нет, номер не оставлю. Не оставишь. Ну ладно. Нет, я вам дал данные. Да, дал данные. Если у них не получится, если они не захотят тебя призывать, я тебя призову. На этот раз я думаю, они уже захотят. Ну не знаю, посмотрим, посмотрим. Посмотрим. Ну ко мне приедешь. Двухнедельный срок тебе на сборы будет. Дорогу оплачиваем. Обратную не оплачиваем, потому что будет ли она обратная дорога или не будет, одному Богу известно. Ты же понимаешь? Мне главное подготовку по стрельбам пройти еще. Я так стрелял с оружия. Бычки постреляют для начала на платформе. Стрелял из пистолета, стрелял на БМВ. На БМВ. На БЭХ катался. На бэхе на чем? БТР. Не на Быхе, на бэхе, а на БТРи. Mm. И на, старом, на старого образца, на образца, и на нового образца. Mm -hmm. Прекрасно, прекрасно. Знаешь, в прекрасно. Э -э будешь, значит, э клиринс смазывать для начала. Чего буду делать? Смазывать клиренс в танке. Для начала. Нет, нет не пойдет. Как не пойдет? Ну, вот так не пойдет. Да, ну что, не пойдет, пойдет. Нет. Ладно, давай. До встречи. Скоро увидимся. Две недели. С момента, как у тебя появляется в госуслугах, у тебя есть две недели. А mm -hmm. дальше наступает ответственность. Сначала административная. Mm -hmm. Запрет на отчуждение имущества, вождение транспортных средств. А потом, если ты все так же продолжаешь не являться по повестке. Блин, так где же у меня... А, -а вот нашел. <свист> да, да потом уголовная ответственность А там смотри там до 7 ну, лет расстрела но я не буду Никакие клиренсы там Ничего смазывать будь, будь. Я не пойду в танки Ты когда не пойду? Куда родина ну, скажет Нашему царю показали дулю А ты говоришь не пойду Это же не развлечение мне тебе какая-то Мне, какая важно, мне не, не важно кому что показали а, я Ты, хочу, что... ты не хочу уважаешь пожить, президента И не любишь родину Уважаю Уважаю, живу, ну. но а, не надо пихать меня туда, куда я А как пихать. это тебе не важно, что кому показали? А лучше, лучше. лучше. А, я, буд, я лучше пригожусь там, где я хочу быть. Ну, тут же армия. Тут, вот, где хочу, слухи. не работает. Вам предложить а, делать то, что вы не хотите, угу. или то, чего вы хотите. Тут же приказ, тут же приказ, пригодите. тут же приказ, понимаешь, сынок, тут же приказ. Родина в опасности. Но мне, мне приказ никто еще не отдавал. Пока не отдавал, да. не но с момента, как у тебя в госуслугах, благодаря твоим нет, э, нет. заводским э, коллегам, моим заводским коллегам появится поездка, уже смогу отдавать приказы. Ну или не нет. я, или не я, или не я. Да. Тут возможен, возможен да. вариант, возможны варианты. Ну все, до скорых волнующих встреч. Договорились? Давайте. Давайте, все хорошего. Там уже посмотрим. Будешь взятки мне давать, расстреляю. Черт матери. Расстреляю, черт матери. Мне Сразу под суд отправлю. Захотят меня куда-то взять, не туда, куда я хочу. До свидания. Что значит до свидания? Это дезертирство. А вот, ай, Что за до свидания? Ты приезжаешь в я... военкомат, все, да, придут, скажут. Ты уже да, мобилизованный. До свидания. Все. Ну, тогда в тюрьму. Ферик. По тюрьмам, по железным дорогам, где мчит Курьерская, в Воркута, Ленинград, Саратов, Тюмень. Там люди тоже живут. Да, Но живут, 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 живут. Но недолго. Мы их оттуда уже без их желания забираем. Ага, хорошо. Ну, давай, до встречи. Саратовські, давай. Давайте. До свидання, всього хорошого. Скоро увидимося. Надіюсь Скоро увійдемося, Саратовські. <реку> <реку> Друзі, щоб такі дебіли з фінгалами не до нас в Україну. За грошима покажемо їх всьому світу, щоб їх бачили і зробимо їх популярними, щоб побачили всі, щоб йому було лячно сюди їхати. Щоб був такий відомий, щоб саму закопатись, виникло бажання. Просто взяти лопату і закопатись в землю. Власна руч. А тому давайте донатити на військо, на реб для ступи ви бачите посилання. Ну, і якщо щось залишилося, бажання не зникло, якщо вам цікаво, то і каналу допомагаємо. Бо канал основной только завдяки вам.